Мы находимся в галерее Дом художников. Здесь представлены картины разных авторов. Картины моего дедушки, конечно же, здесь тоже присутствуют. Но в основном это одесская школа живописи. Я хочу показать вам калаш из восьми фотографий черно-белых, которые были сняты в то время, когда Габзинский работал в Новой Каховке и писал картины, посвященные строительству Каховской ГЭС. Його обличчя, ніби актора з кіно, а широкий автограф стоїть на сотнях картин. Альбін Гавзинський народний художник України. Все життя жив і творив в Одесі. На самом ділі ми водішку знають не тільки вся Україна, його знають весь мир, потому, что тому що при жизні в історію мирового искусства. Пані Лінда, онука відомого художника, експертка з мистецтва. Ми зустрічаємось у центрі Одеси, де вона заснувала невелику галерею. Навколо нас картини, серед них дідусеві твори, автопортрети і багато архівів. Показує одну з його перших робіт. Радянський журнал надрукував, коли хлопцю було всього 15. З того моменту розпочався шлях художника до успіху. А я знаю, що у нього не було врагов. Взагалі не було врагов. І вони любили всі люди, настільки к до нему хорошо відносилися, що навіть коли е, були відкриття виставок е, просто. подходили к нему люди, чтобы просто рядом постоять. Постоять, дотронуться до него. Настолько его все любили. Почему? Потому что... Он любил людей. Настолько от него шло такое добро, от него шел такой свет, он всем улыбался, и взгляд у него был всегда, знаете, настолько чистый, добрый, и человек, который прошел войну, он же летчиком инструктором был во время войны. И очень тяжелый голод в 30-е годы здесь, в Одессе. Он много чего за свою жизнь пережил, но он остался настолько вот светлым человеком, настолько, вы знаете, вот как у него душа осталась непорочная просто совершенно. Після закінчення одеського художнього училища Гавзинський поїхав на велику будову комунізму Каховську гідростанцію на Херсонщині. Проєкт передбачав масштабні гідроелектростанції, зрошувальні системи та судноплавні канали, проте його ціною стало затоплення земель з унікальною історичною цінністю. Тут він створив цикл робіт, присвячених не тільки зведенню ГЕС, а й відтворив на полотнах знищення великого лугу, духовної столиці Запорізької Січі. Ці роботи унікальні, переконана пані Лінда. В начале 50-х годов не было цветной фотографии. Строительство Каховской ГЭС в цвете можно увидеть было только на картинах Гавзинского. Все. Понимать, какого цвета были грузовые машины, какого цвета были трубы. То есть, вот, например, сейчас смотрю даже здесь на его работы, изначально трубы все ржавые, вот, красили. Вот, но ц... вот вся редкость, исключительная ценность этих картин – То, що ні даром дали звання знатний строитель Каховської ГЕС, тому що он на рівні з робочими з утра приходили Но ними, ночі у ході. В місті тому що вместе з ними создавал літопись вот этой великой стройки. Як стверджують історики, радянський режим не рахувався з людськими втратами. Серед будівничих каховської гес були полонені німці та політв'язні. Багато з них, не витримавши умов праці та голоду, загинув під час будівництва. Про це каже Линда, дідусь пригадував лише пошепки, бо до кінця життя боявся Сталина. С конца 40-х годов он туда первый раз попал, когда еще не было ничего. Вот. Писал село ключевое. Он еще начал писать э, эту местность до начала стройки. Потому что первые его картины датируются 49-м годом, когда начинали строиться дома. Для руководства стройки. Тобто себе построили бараки, а потім вже строили дерев'яні домики для руководства. І вот это це вот все було в полі, в степені и строился, и строился гес і паралельно город. Колекцію картин, присвячено будівництву Каховської ГЕС, митець подарував жителям нової Каховки. Адже це своєрідний літопис і розвиток міста. Ми були в новій каховці. наверное, лет 7 или 8 назад, э, отфотографировали все картины, мы приезжали с Олегом Куцким, это наш детский фотограф профессиональный, и отфотографировали работы, переписали все инвентарные номера, потому что мы планировали сделать каталог. И таким образом у нас, в общем-то, в принципе, все и сошлось. Так что остановимся на количестве 237 картин, э, подаренных в 1961 году в новой каховки. Э, затем э, была основана картинная галерея, городская картинная галерея, она была без имени до 2003 года. А в 2003 году Гавзинскому было присвоено название «Народный художник Украины», и в этом же году галереи назвали в честь Габзинского. Так как он вот этим вот своим даром, мало того, что он основал эту галерею, впоследствии она уже пополнялась работами других художников наших украинских, не только одесских, а там были художники со всех городов. Галерея в 2003 году стала э, галерея имени Габзинского и в этом же году он э, привез туда еще работы на выставку и подарил еще около 70 работ. Потому что общее количество именно фондов по Габзинскому мы насчитали 302 или 303 работы. Еще несколько рисуночков подарили новокаховчане. То есть в общей сложности от 299 картин, я помню это точно, там работы разных периодов, начиная с 60-х годов и заканчивая 2000-ми, не только одесские пейзажи, а пейзажи Польши, и в Великобритании, и других городов, и в Германии. Вот эти все картины, которые он писал на протяжении еще 40 лет. Он еще подарил городу дополнительно. Я не знаю ни одного украинского художника, вот если честно, именем которого при жизни была названа государственная картинная галерея. Не просто какой-то местный музей или частная, а вот он первый, единственный, кто удостоен такого вообще, такой чести. Ему это было настолько вот приятно и почетно, что вот он живой и государство его именем назвали галерею. Это очень здорово на самом деле. З перших днів повномасштабної війни нова Каховка потрапила під російську окупацію. Картинна галерея вціліла під час обстрілів Херсонщини, проте не працювала, пригадують очевидці. Згодом всі експонати, серед яких і живопис Гавзинського, росіяни пограбували і вивезли в невідомому напрямку. Про це повідомили на сайті новокаховської військової адміністрації. Пані Лінда дізналась, що окупанти вивезли всі експонати, не турбуючись про їх збереження. Я узнала об этом. Мне начали мои знакомые на Фейсбуке в личные сообщения присылать ссылки на интернет источники, на интернет издания Херсонской области, что вот вывезено работы. Через журналистов тоже тех журналистов с Херсонской области я узнала, что работы просто подогнали большую машину работы не запаковывались, никак не были подготовлены к транспортировке. Ну, транспортировка, вы же сами понимаете, каждая работа мало того, что отдельно там заворачивается, еще и специальные деревянные ящики, либо коробки. Потому что холсты, ну, особенно холсты, если картон еще как-то может выдержать переезд, то холст при вообще малейшем соприкосновении даже с другим подрамником или рамой, он может пробиться, прорваться. То есть, как дословно говорили, работы просто кидали вот в этот кузов. Я не могу сказать, потому что я не видела этого. Это то, что вот люди, которые были на этой улице, стояли, видели, что происходило. Просто картину покидали в машину, в большую грузовую, и вывезли. Вот. Это случилось 1 ноября. Ну вот это случилось, считайте, нам за 8 месяцев до подрыва. Майже 70 років після спорудження Каховської ГЕС історія повторилася. 6 червня 2023 року. Міністерство внутрішніх справ України повідомило про підрив і знищення греблі Каховської гідроелектростанції, спричинивши затоплення території та прилеглих сіл. Таким чином зникли не лише технічні споруди Каховської ГЕС. Росіяни стерли сліди минулого, які колись увічнив на своїх картинах Альбін Гавсинський. Більшість його картин оно хранилось в запасниках. Потому что, когда мы приезжали, на стенах в рамах было около 20-30 работ. А все остальные, больше 200, они были и небольших форматов, они хранились в папках, это все бумага. Были вот так вот переложены листиками бумаги, хранились в обычных картонных папках. Работы на картон, ну, картон, холстик, но ну, небольшого размера. Там были вообще уникальные миниатюры, Просто уникальные, которые абсолютно маленького размера, но изображали панораму и, и города, и Днепра, и самой ГЭС, когда она строилась. Вещи действительно уникальные, которые вообще таким, таким бы картинам, я вам скажу честно, позавидовал бы любой музей, не только в нашей стране, а и в мире абсолютно любой. Там действительно уникальные по исполнению вещи. У 2024 році картини Гавзенського раптом виявилися в Москві на виставці в офісі ТрансНЕФТЬ світлини з презентації виставки Завжди нова каховка з'явились на офіційних російських медіа. Поруч з так званим гауляйтером Володимиром Сальдо. Багато хто впізнав Володимира Буделана, сина партійного діяча і екс-мера Одеси Руслана Буделана. Який згідно з даними СБУ втік з України ще у 2014-му. Боделан молодший тепер представник президента Путіна в окупованій Херсонщині, тому й вихваляється викраденим раритетом з захоплених українських земель? Конечно, ми це все услышали, Ми не знали до останнього, куди ці роботи ділись і хто їх вивіз. Мы думали, что, возможно, кто-то и себе в частную коллекцию. И мы узнали об их судьбе, только тоже опять же начали мне сбрасывать ссылки, что вот выставка Габзинского в Москве. И тогда мы наконец-то узнали, куда делись работы. Вот. Мы думали, честно говоря, что они пропали. Там и стоял дедушкин автопортрет на Мольверте, на выставке. И там были не только Каховские работы, там были и те работы, которые он подарил позже, в 2003 году. Но люди, которые не знают его творчество, они думают, что это все Каховское. А там же часть работы была, которую он там в 70-х писал в Польше, в 90-х в Германии, в 2000-х в Великобритании. Там очень красивая работа с видами Киева тех же 70-х, 80-х годов, конечно же, я их узнала. Там очень много зимних седневских пейзажей есть. Факт викрадення росіянами творів Гавзинського та інших експонатів, які є культурними цінностями України, тепер розслідує Служба безпеки України та Херсонська обласна прокуратура. У відповідь на запит силі громад, правоохоронці пояснили, що факти масового вивезення художніх творів з галереї, живопису, графіки, скульптури та демонстрація викрадених картин задокументовані. Правоохоронці у співпраці з Інтерполом, ЮНЕСКО та іншими міжнародними організаціями розслідують злочин за фактом порушення правил і звичаїв війни, пов'язаний зі знищенням культурної спадщини України. Як зазначають в прокуратурі, з метою виявлення фактів продажу картин на чорному ринку проводиться моніторинг відкритих джерел, у тому числі країни-агресора. А під час розслідування перевіряється ймовірна причетність Володимира Будилана, який демонстрував викрадені картини художника Гавзинського. В офисе Транснефть у Москвы. Еще при жизни его очень много подделывали. И подделки еще при жизни, мало того, что их э, писали, их еще и умудрялись выставлять на аукционы при живом художнике. Я его спрашивала, дедушка, как ты вообще относишься к тому, что тебя подделывают. Ну, вообще это должно возмущать, это судебное дело, ну, это надо, знаете, куда-то обращаться. Мало того, что это плагиат, это с целью чего вообще делается подделка, с целью наживы. Берется, делается копия с картины, подписывается фамилию художника, выдается за него, ты продается за немалые деньги с опционов. Его ответ. Ну им же тоже нужно кормить семьи. Нормально, да? То есть он оправдал подельщикам тем, что они тоже хотят кушать. А тому, як бо надріагірував на эту ситуацію, я даже не знаю. І ще одна цікава деталь: мало хто знає, що знаменитий художник Альбін Гавзинський походить з польського роду, а народився у селі Бобрик Перший, що на березі ріки Кодима на Одещині. У родині ще була старша сестра Броніслава. Та коли батька розкуркулили, у 30-му році сім'я перебралася до Одеси. Батьківську хату Альбін Станіславович побачив аж незадовго до смерті. И когда ему было уже почти под 90 лет, он с мамой поехал на машине туда в Бобрик, и он даже практически не помнил, где она, потому что он, считайте, 80 лет там не был. И люди его повели, сказали, вот тут жили Габзинские. И он узнал, конечно, свою хату, там все сохранилось, даже его комната. Там такая хата под очеретом, под камышом. Камыш еще стелил его отец. Они ездили на речку, собирали камыш, и отец перекрывал крыши. И вот это все до сих пор сохранилось. Ну, очень интересно, и же комната его маленькая сохранилась. Все его творчество и вся его жизнь это такой, знаете, гимн любви к природе, к людям, к животным. Не знаю, он бы мог, наверное, такой человек, вот он бы священником мог бы, наверное, быть. Настолько вот у него человеколюбие было на первом плане. Поки викрадені росіянами роботи у розшуку, онука митця мріє створити віртуальну галерею з фотографій тих картин, які зберігалися у фондах нової каховки. На сьогодні це єдина можливість побачити роботи незабутнього земляка Гавзинського.